Рада, что теперь все отлично слышно. Чем займемся? Ну, сначала я все дела уже сделала почти, ну, сейчас собираюсь в поликлинику. И хочу узнать, какая погода сейчас в Подмосковье, в Люберцах. В настоящий момент в Люберцах -13, небольшой снег. Мгм. Это хорошо. А гололед есть? Да, есть опасность гололеда. Будьте осторожны. Вот поэтому нужно заранее выходить из дома, чтобы аккуратно идти и не подскользнуться, да? Точно. Берегите себя и не торопитесь. Вот, и я тоже так же. Решила выйти пораньше. Отличное решение. Пусть поход в поликлинику пройдет хорошо. Спасибо. Хорошее слово. Люблю, когда мне его говорят. Пока, Алиса. Элвис, ты почему сегодня дуришь? Ты почему ничего не скушал? М? Почему не кушаешь? Ай-яй-яй. Так, ладно, я с утра уже тут блинчики затеяла. Масло вытащила размораживаться, потому что нужно смазывать будет блинчики. Это тоже для Элвиса размораживается мясо. Здесь я сделала раствор для поливки цветов. В ванной уже стоят цветы. Я их пока только полила, те горшки. Потом приеду, я их немножко там уберу, которые не очень хорошие листики, и полью раствором, удобрением. И вот у этих тоже надо деток всех убрать. Но это потом. А пока тут мой помощник. Ты мой помощник, да? Ты помогаешь? Ты умничка какая. Да, ты умничка, умничка. Хороший малыш. Так, все, мне надо собираться. А, ты косточку грызешь. Ну, грызи, грызи. Так, сейчас я свет везде повыключаю. Так, и там надо тоже выключить. И пойду потихонечку, потому что скользко. Надо. Ты почему? А? Ты почему там не поел? Тебе дали кушать. Иди кушай. Ничего не хочешь кушать? Ну, подождешь меня, мы с тобой гулять сходим. Хорошо? Подождешь? Гулять пойдем? Я приду с поликлиники. Мне нужно сегодня к 2 врачам. К окулисту я записалась, наконец-то. И к терапевту. Вот так вот. Пойду без очков. Ну, они уже не подходят мне, эти очки. Надо другие. Чтобы выписал врач. Так. Вот эту выписку надо взять с собой. Что он тут мне выписал, я плохо вижу. Нужно мне, чтобы он написал отдельный или рецепт, или что. И все объяснил. Без Сони скучно. Одна. Вот такая вот погодка на улице. Ветер. Но снег, я не вижу снега здесь. Может, и идет он мелкий. Сейчас выйдем на улицу, посмотрим.
Так, снежок сырой идет, да. Мелкий. Ну, можно идти потихоньку только. Вот такая погодка у нас сегодня. Все, я побежала дальше. Потихоньку пошла. На улице просто пипец. Такая пурга прям. И в лицо, и во все стороны. Еле дошла до поликлиники. Сейчас зайду, может, пораньше. Народу никого. Ой, что творится? На улице что творится? Я еле иду. Ух, ужас. Заметает все. Метет прям страшной силой. Фух. Погодка, кошмар. Метет прям сильно. Снега столько опять навалило. Вроде немножко, вот такой мелкий идет, но видите, какой. Столько снега намело опять. Вот сюда шла, здесь не было столько снега. А сейчас еле иду. Все, я сходила к врачу. И через 2 недели опять к окулисту нужно будет идти. Выписал мне еще одни лекарства, капли, чтобы слезы не текли. Прям слезы текут. Вот идешь, невозможно смотреть. Здесь хотя бы нет такого ветра за домом. Сейчас вот туда вот выйду. Там такое ветрище. Кошмар будет. Еле-еле идут вон. 13 градусов всего мороза вроде. А ощущается, блин, больше. Он как пуржит прям. Вьюга. О. Женщина вылетела прямо из-за угла. Ветер какой здесь. Сейчас и я буду. Вон что на дороге. Сейчас я как понесет меня. Ужас. Я прям боюсь идти-то. Все. Потихоньку буду идти. Наконец-то я дошла до дома. Кошмар какой-то. Вот тебе и февральские. Ой. Ураган. Ужас, что творится. Метель. Февральская метель. На весь день заметает прям вообще. Кошмар. Скорее домой. Я даже Элвиса не хочу на улицу выводить в такую погоду. Пусть дома сидит лучше. Ой, кто это там? Мы котика постригли. Ему теперь хорошо. Он свободный и меньше пуха везде. Потому что очень много от него. Да, кокос. А этому тоже надо. И этому тоже надо. Любопытный. Элвис. А?
Эльвись. Он водичку пошел пить. Кокоси. И ты тоже иди. Иди, попей водичку тоже. Не хочешь? Ну ладно. Что там у тебя? Скоро кушать будем. Время 7 час. А я здесь блинами занимаюсь. Сегодня же масленица началась. Понедельник. И яйца варю. Но это я или есть, или я иногда добавляю, заворачиваю яйца. Мелко рублю их вот так и заворачиваю. Ну, тут можно разные варианты делать. Хоть мед, сметана, варенье, колбаски можно добавить, сосиску там отварить, порезать, яйца, что угодно. Так что кто с чем, то творог. Сейчас я вас кормить буду, сейчас. Подождите минутку. Сейчас последний блин у меня остался, сейчас допеку. И буду сама ужинать и зверей сейчас своих накормлю. Так что всех с Масленицей. Соня нормально себя чувствует. Она смс-ки присылает мне оттуда, с Кирова. И маме тоже привет, как дела, пишет. Научилась писать. Хорошо, отвечает только. Хорошо. Все. Ладненько, буду дальше допекать и кормить, а то они уже вокруг меня есть хотят. Так, блинов напекла, поела, разобралась с цветами. Все убрала их. Вот, красоту навела. Они теперь хорошенькие. Удобрения сделала им. Красота. Ну, наверх Настя положит. У меня оно тяжелое. Я не буду поднимать. Здесь тоже вот так прям его завязала пока. Потом распущу. Там слишком мокро. На улице непонятно, что творится. Что там такое? Дождь идет или нет, не видно. Темнота. Ладненько. Буду ждать, скоро Настя с работы должна приехать уже. Так, здесь я все сделала. Здесь тоже я цветы положила, все на место уже. Прибрала их. Поставила их в один вот тут ряд. Вот так вот они у меня теперь. Вот эти вот только вот длинные. Надо будет их обрезать. Так. Едут машины, можно проехать. Ездит. Вот фонарь у нас тут. Что-то не горит. Снег вроде закончился. Не падает. Так, ну все. Самое главное, я все дела сегодня, что были намечены. Все, сходила. К врачу сходила. К другому тоже сходила. Все дела дома тоже поделала. Осталось мне сейчас таблетки и капли. Так. Одних таблеток вот этих не хватает, но они сегодня должны прийти уже. Сейчас Настя заберет их из... Куда она их заказала? На Валберис или куда? Вот, должны прийти мне. Они мне жизненно необходимые.
Если я что-то не приму из этих штук, мне становится опять плохо. На 2 марта я записалась, значит, опять анализы все сдать. К ревматологу пойду. На ревмопробы сдам анализы. Еще один анализ нужно сходить здесь в клинику сдать, в частную, потому что там таких не делают анализы. Надо провериться, какое у меня улучшение или ухудшение идет. Так, все вроде. Все дела я сделала. Ждем Настю.